Привет! В руках у меня тот самый взрывной Oppo Reno 2, лонч которого вышел на днях уже у нас, в Европе. И, по-моему, пора бы сделать на него полноценный обзор. А в конце этого ролика мы что сделаем? Конечно же, его разыграем. Игровой процессор от Snapdragon, 5-кратный гибридный зум, 5 камер, оптический стаб при съемке в 4К по цене среднего сегмента звучит как вызов. И мне так приятно начинать снова окунаться в обзоры смартфонов с такой вкусной модели. Первый момент, стоящий пристального внимания, это дизайн. Его прям чувствую, разрабатывали усердно, потому что когда ты берешь смартфон в руки, ощущаешь его аутентичность. Не в обиду производителям, конечно, но к 2019 большинство смартов-флагманов похожи между собой, не говоря уже о середнячках. Тут же абсолютно контрастный middle range. Закругление корпуса, маленькая толщина и использование стекла в качестве основы — дело нехитрое и обыденное. Но вы только посмотрите на заднюю крышку. Какой-то инопланетный смартфон, как по мне. Этот глубоко спрятанный синий перелив в некоторых местах, вертикальные линии, вообще малопонятные элементы дизайна и, внимание, отсутствие какого-либо порожка под модули камер. Все они спрятаны под стекло и периодически виднеются, когда ловят на себе блик. Эти 4 камеры и вертикальная полоса создают ощущение, будто передо мной не смартфон, а какая-то внеземная штуковина, ей-богу. Сначала меня такая особенность напрягла, но потом я не смогла не влюбиться в этот дизайн. Это настолько прикольно и необычно, что глаз оторвать, правда, сложно. Думаю, вот этот маленький кружок посреди задней панели с зеленым ободком служит точкой опоры для того, чтобы, когда клали смарт на стол, не царапался участок, прикрывающий камеры. Ну и плюс, если взять Reno в руки, пальцем всегда ощущаешь эту маленькую круглую преграду. Она помогает не лапать постоянно модули и не закрывать их при съемке. Короче, я в приятном шоке от Oppo и их идей. Честно. Дизайн Reno 2 напоминает мне какое-то ночное лунное свечение в отражении воды. И при всем при этом хороший баланс цвета и текстур создает ощущение сдержанности. Огонь, в общем. Единственный минус — собирает много отпечатков на себе с первой минуты. Ну а дополняется картина бездонным дисплеем, без каких-либо вырезов и массивных подбородков. 6,5-дюймовый экран занимает 93,1% всей поверхности передней панели. Рамочки тонюсенькие, и теперь у меня есть объективное подтверждение. Их величина занимает всего 3,35 мм. Все бы хорошо, но на этом прелести первого впечатления не заканчиваются. Дисплей сделан по технологии AMOLED и имеет разрешение 2400 на 1080 пикселей. Общая плотность 401 ppi. Контрастность 1 400 000 к 1, а максимальная яркость может достигать 800 нит. Что хочу сказать. Экран получился мега сочным, невероятно ярким, что аж глаза выжигает в полутемной комнатушке, а 100% охват DCI-P3 говорит сам за себя. Такие габариты и показатели делают смартфон легко читабельным и видимым при очень агрессивном солнце на улице, а во-вторых, позволяют реально насладиться просмотром фильмов в классном качестве и приятным геймингом. И да, сверху дисплей прикрыт 6-й гориллой, а сзади 5-й, чтобы наверняка. Прежде чем начать тест внутренности смартфона, я хочу показать вам его комплектацию. Коробочка, кстати, с первого взгляда еще дала понять, что внутри лежит что-то особенное. Значит, здесь у нас инструкция, бумажки, ниша для смарта, все понятно. А внутри, господа, для начала темно-синий сдержанный чехол, сделанный под кожу. Это если кто сильно боится ронять девайс. Дальше у нас большой блочок на 4 ампера, кабель с USB Type-C на одном из концов, скрепка и даже наушники в комплекте, которые, конечно же, ничего не напоминают от слова совсем. Вот совершенно, ни на кого не похожи. Набор меня не оставил равнодушно. Это прям полный пакет всего того, что может понадобиться. Как уже стало понятно, Reno 2 поддерживает быструю зарядку и на нижней грани содержит Type-C разъем. Там же находится динамик и, хвала небесам, мини-джек. Кнопка блокировки расположена почти что по центру правой грани, как и качелька громкости слева. Учитывая габариты, такое местонахождение оказалось очень удобным. Кстати говоря, все грани смартфона сделаны в черном матовом цвете, что особенно порадовало мои эстетические предпочтения. Сканер отпечатка, как и положено, оптический подэкранный, даже анимированный, выделяется среди массы других внешним видом. Срабатывает всегда очень точно и шустро. А если руки, предположим, грязноваты, нажатие на кнопку питания и свайп вверх по экрану откроет нам запрятанную фронталку, чтобы сделать разблокировку по лицу. Это поп-ап камера, но необычного формата. Она выезжает по типу качельки под углом в 11 градусов за 0,8 секунд и выглядит намного аккуратнее, чем вот эти новомодные квадратные глазки, похожие на перископ подводной лодки, я считаю. Как заявляет производитель, это первая поп-ап камера с эффектом бокена видео. К сожалению, у меня на руках сейчас сэмпл, который еще не полностью допилили, и показать вам фичу в работе я не смогу. Но в последующем при покупке знайте, что она там будет. Модуль фронталки у смартфона широкоугольный на 16
16 мегапикселей с апертурой f2.0, снимает видео в Full HD при 30 FPS. Итого селфи получаются безумно детализированными, радует цветопередача, которая максимально приближена к реальности. Но еще больше порадовала съемка видео. В условиях плохого освещения камера вытягивает экспозицию и сглаживает шумы, так как никакой другой середнячок. Затестить бокэ на фронталку видео я, увы, не смогла, а вот своего рода улучшайзер активировать получилось. Что из этого вышло, вы можете увидеть сейчас на экране. Слушайте, мне зашло, тем более, что реализация этой идеи явно не корявая. Основные модули у смарта еще интереснее оказались. Собственно, это главный модуль на 48 мегапикселей, телефото на 13 мегапикселей, ширик на 8 и сенсор глубины на 2. По порядку теперь. Главный модуль — это уже всем известный Sony IMX586, объединяющий 4 пикселя в один. Здесь с вами съемка в 4К и оптическая стабилизация, что вкупе с электронной дало нам Ultra Steady, по словам Oppo. Лучше покажу. Это, конечно, не самый свежий iPhone, но для смартфона среднего класса стало неожиданной приятностью. Мне также нравится работа автофокуса, ловит объекты достаточно быстро. Что касается фото, то они практически безупречные. Все четенько, натурально, в общем, придраться не знаю к чему, даже если бы захотела. С широкоугольной камерой тут все понятно. Ширик он и в Африке ширик. Для общего сведения, дисторсии нет и захватывает модуль 116 градусов. Телефотокамера в Reno 2 оставить равнодушной не могла, потому как позволила нам делать фото и видео с 5-кратным гибридным зумом, 2-кратным оптическим и 20-кратным цифровым. Эквивалентное фокусное расстояние модуля 16-83 мм. При этом детализация пострадала в разы меньше, чем ожидалось. В общем, зумит нормально. Oppo припасли еще одну связанную с этим фишечку, которая, видимо, уже становится трендом. Сначала нам ее показали на презентации Galaxy Note 10. Затем я узнала, что подобное реализовано в iPhone 11. И ну а теперь, зум звука при приближении картинки на видео доступен и в Oppo Reno 2. Оказалось, не просто так на задней панели под микрофон сделана дырка внушительных таких размеров. Этот звуковой эффект можно применить в настройках камеры. Помимо него, я нашла и так называемую 3D-запись. Если снимать видео в альбомной ориентации, камера определяет направление источника звука и записывает панорамное звучание. Отдельно доступна функция подавления шума ветра. Наконец-то разработчики начали уделять внимание звуку в видео. Эта эра наступила. Из хорошего также хочу отметить работу Night Mode. Над ним попотели знатно. Режим хорошо справляется с шумами, реально делает видимыми и украшает малозаметные объекты и текстуры, не теряя из виду всякие детальки. И что приятно, переэкспонированными фотки не были, как иногда бывает. Затронем теперь тему железа, так как без него такая камера не смогла бы раскрыть свой потенциал. В Reno 2 установлен чип Qualcomm Snapdragon 730G, который содержит в себе 6 энергоэффективных ядер Creo 470, работающих на частоте 1,8 ГГц, и 2 производительных ядра с таким же неймингом и повышенной частотой в размере 2,2 ГГц. За графику в ответе Adreno 618. Конфигурация не то что хорошая, а я бы сказала отличная. 8 гигов ОЗУ и 256 внутреннего хранилища — это уровень флагмана 2019 года, ни больше, ни меньше. Ну и помогает оптимизировать систему оболочка ColorOS 6 на базе 9-го андроида. О ней мы уже говорили в обзоре Oppo A5s. Snapdragon 730 — это как и Sony IMX586, проверенное временем решение, которое выстреливает в 99% случаев. А вот буква G в названии платформы — сокращение от слова гейминг, и предназначена она для игровых смартфонов. Основные плюшки: апгрейд Adreno 618 до 15% в разрезе рендеринга графики, оптимизация игр, технология снижения просадок FPS и управление приоритетом подключения Wi-Fi для повышения качества подключения к сети в играх. Короче говоря, Snap 730 на максималках. По системе он, понятное дело, летает на раз-два. Поиграла я, значит, по традиции в PUBG. Пару каток на ультах, естественно. В принципе, геймплей хорош. Мне было играть комфортно. Небольшие просадки изредка появлялись при беге и езде, но так, чтобы мешать, не мешало. Так как у нас на руках пока тестовый образец, я не смогла сделать полноценный тест в Geekbench, как раньше. Ориентировалась чисто на субъективные ощущения. Из суперположительного отсутствия тротлинга как такового вообще. Когда заканчивала свой игровой марафон, начинала чувствовать то, что смартфон нехило прогрелся. Но, видимо, из-за стекла, которое является отличным теплопроводником, все тепло быстренько рассеивалось в окружающее пространство. Если что, вот показатели тротлинг-теста. Результат налицо, так сказать. Кстати, я решила не отгораживаться от нынешних трендов и попробовать Call of Duty Mobile. Вообще изи катка. Я думаю, этому поспособствовало по большей мере не железо как таковое, а крутая оптимизация. При том, что игра имеет офигенную и сложную графику, никаких лагов я не ощутила. Результаты синтетики, кому интересно, показаны на экране. В Antutu Smart набрал 213 тысяч очков, 3D Mark OpenGL 2400. Усредненные цифры, и думаю, в данном случае на них обращать внимание не стоит. Так, о производительности сказала, осталось затронуть
энергоэффективность, точнее автономность. Батарея Oppo Reno 2 насчитывает 4000 мАч, чего уверенно хватает на пару деньков использования. Фирменная быстрая зарядка под названием VOOC Flash Charge 3.0 на борту. Технология использует зарядное устройство с низким напряжением и высокой силой тока и может дать 2 часа разговора после 5-минутной подпитки телефона. Прошу заметить, перегрева за смартфона в это время не наблюдалось. У технологии насчитывается 5 степеней защиты. Вы только представьте, от 0 до 75% смартфон заряжается за 30 минут. Вот же оно будущее. Все время, пока делала обзор, думала, к чему бы такому прицепиться. Может, к камере, а может, к дисплею или к железу. Самый заядлый диванный критик, наверное, может кинуть пару нехороших слов в сторону дизайна Oppo Reno 2, потому что провокацию он своим нестандартным видом вызвать способен. А во всем другом, ребят, я сдаюсь. Oppo Reno 2 классный смартфон за свои деньги. А что думаете по этому поводу вы? Пишите в комментариях. Как я говорила, мы разыгрываем 2 таких смарта. Условия максимально простые. С вас лайк под этим видео, подписка на наш канал и ссылка на любую вашу соцсеть в комментариях. Рекомендую для сравнения посмотреть еще обзоры крутейших Honor 20 и Huawei P Smart Z. До скорого!